Всем привет, друзья! И сегодня мы играем вот в такой вот тавр с моими подружками. Всем привет! Давайте дальше. Так, идем ко мне. Погромче говорите! Мы здесь идем все. Вот. Блядь, ты сейчас а я еще не подождите меня. И меня подождите. Ты где, Лиза? Да вот. Подождите меня. У тебя все лагает. Да, у меня все лагает. Как всегда. Пойдемте. Я сюда. Я на красном. Я на оранжевом. Я на синем. Я лагает, как всегда. Эй, Ахтанат мальчик, ты где? Я уже прошла этот уровень. Блин, подожди нас! Так, я уже вот следующий уровень прошла. Подожди нас. Еще один уровень прохожу, другой нет. Мне медаль опять дай. Ты злая женщина. Подождите, могу быть злой, реально. Бобби. Все, теперь я на другом. Настя! Хотя бы кто выйдет. Все, Настя, бежим, Настя, ты где? Я с первого лица буду. Я тоже хочу с первого лица. Ты где? Так, я уже еще один уровень. Лиза! Почему он лагает? Бежи, Настя, давай. Ты от первого лица играешь? Да. Нет. То есть Настя. То есть кто? Я первая. Я Нет. от первого. Блин, я упала. А я бегу. Настя, ты чё? Настя, а ну-ка. Это ты лохушка, Настя. Сама ты лохушка. Да, Настя. Ой, мы дошли до тебя, Лиз. Реально? Да. Да. Ой, я тебя вижу. Молодцы. Бегом! Блин, нет, Я вас жду, я не понимаю, девочки. где? Девочки. Бегом, Ариша. На тебя, Лиза. Да, жду вас. Я сейчас передам на тебя, Лиз. Чего? Ничего. Ничего ты не знаешь. Я умерла на 15 сейчас. Блин, Я тоже умерла там. А я просто бегу. Я просто вначале А я умерла. просто бегу. А я просто бегу. Опа, я прошла. Ой, блин, неловко с меня. Идем. Лиз, передай мне тебя. Подождите меня, пожалуйста. Вот и что ты нас издала. Да, все, мы тебя не будем. О, привет, Ариш. Я падаю. Я уже на 17. А, ты предательница. Настя, ты чё? Ладно, я все, Ой, я падаю. жду вас. Я падаю. Короче, это видео будет очень ржачным. Очень жрачным. Нет, Лиза, блин, иди красный. Первый Я раз. не знаю, я проходила, это иди красный. Теперь желтый. Теперь желтый. Теперь синий. А, Ой, и чё? И нет, не синий. красный. Красный. Не розовый. Чисто красный. Так, О, я падаю. легкий уровень. Что за фигня? Я упала. И где? Можно просто идти обычно. Опять эта лестница прозрачная, девочки. Она не прозрачная. Она прозрачная. Она не прозрачная. Прозрачная. А, не упала, девочки. Я не упала, я не знаю, передо мной эти лестницы. Я сейчас падаю, я не знаю, Молодец. Нормально, да? Я упала. Я тоже. На самый последний. Я тоже грустно. О, привет. А где? А туда? Приветики. Я их кидаю. Эй, меня подождите, собаки не дайте. Здесь просто ходить надо. Дайте, а? Убегай. О, пирожники. Убегай. Ой, смотрите, здесь горочка. Лиза, ну уйди. Лиза. Я падаю. Я фиолетовый, свой любимый цвет. Нет, я на синем. Где я? Что это такое? Пойдем. Не понимаю, что это такое. Ой, Это начало. Это звездочки. Я просто профи в паркурах. Я тоже. С собой не поиграть. Я тавр не люблю играть. Я тавр, это все мое. Я сейчас тебе передаю. Не упала. Здесь просто ходить можно на одном. На 26 я уже на 27-м. Я тоже на 25-м. А я на 28-м. Так, я сейчас здесь буду на красный. Ага. Так, я уже на 29-м. Спасибо, что подождала. Ты на 20... Мы на 20... Я на 30-м. На 27-м. Я на 30-м. Ой, это легко.
На 30-м очень легко. На 31-м тоже легко. Ариса, есть с тобой? Аня, я почти не упала. Ребята, это очень легко здесь. Весь вот этот... Я тоже. А я на 32-м. Я на 32-м. Подожди, а, блин, я на 33-м. 33-м, я на 33-м. Я на 34-м. Привет. Ой, фигня опять какая-то. Фигня опять какая-то. Я чуть не упала. Да блин, я чуть не упала сама тут. Лагает. Да все лагает. Все, я на 35-м. А ты нам это не говори просто и все. Окей. Все будет хорошо. О. Так, девочки, я вас жду. Где ты нас ждешь? На 37-м? На 36-м. Да, ну, а мы на это просто на 33-м идем. На 33-м? Да. Здесь легко очень. Ой. Зубы нам не Я провалилась куда-то. Я просто иду по этим фигням. Да, здесь очень легко. Ой, я упала. Я тоже упала на 37-м. На 37-м не очень легко. Блин, короче, я заново все прохожу. Ты на первом уровне? Нет, я на 34-м. А я на 39-м. Девочки, я уже на 39-м. Да подожди, ты сказала, что ты нас ждешь. Обманщица. Это какие-то разноцветные какие-то ребрышки. Ой, я грохнулась с них. Их вообще невозможно пройти. Ребрышки? Ну, возможно, но невозможно. На 36-м. А я на 40-м. Это вот эти вот ребрышки. Ну подожди нас, пожалуйста. Я вас не вижу. Я вас не вижу. Я иду в начале 39-го. Я здесь, где? Я иду. Беги сюда быстрее. Животник маленькая. Короче, я уже Ё-моё, я грохнулась. молодец. На первом этом оказалась. О, мы на 40-м. Да ё... Я еще не 40-м. А это бегу. Ой, я вижу, Настя, тебя. А я не вижу тебя. А, вон ты. Прыгаешь по этим кубикам. Они сложные. Они очень легкие, если О, я тебя вижу, Лиз. Бегом! Догоняй его! Там есть еще лаки блок в конце, там он дает тебе всякие разные крутые штуки. И потом ты можешь заново проходить, это будет очень круто. Это ты про вот эти ребрышки? Они очень легкие, эти ребрышки. Да, я нам паузу за первые ребрышки. Я пошла их с первого раза. Я на 44-м. Он сложно там залезать по лестнице. На 42-й дохожу. А я на 44-м. Я почти его прошла. Ариша, ты на 43-м. Да, уже да. Я на 45-м уже. Да подожди, ты... Так. Я на 46-м. Девочки, я уже на 46-м. Мне 4 уровня осталось до конца. Молчи, Алис. Есть один шарик! Это правда. Лиз, помолчи. Смотрите, здесь... Лиз, замолчи, мы до него дойдем. Моя башка там торчит. Видишь меня. Я на 47-м. А я только 45. Я 44. Ой, Ребрышки. здесь 47-й с подвохом. 47 с подвохом всегда. Ой, я 46 прохожу. Я 48-й. Я 46. Я 48-й. Я прохожу. Я 46. Ух ты, это тот самый большой шариками. Что-то похоже на ММД. Офигеть, я 49-м! Подожди, нас, плиз. Я тут не могу пройти. Риша, бегом за мной. Я знаю, как эти штуки смотреть. Нормально. Вот так. Вот так. Видишь? Вот Здесь так опять вот так. Это лестница пропадающая девочка. На красную. На красную. Теперь на желтую. Я А теперь на фиолетовую. Девочки, я прошла. Молодец. Спасибо тебе за весть. Мы тебя просили. 1 минута, девочки, осталось, чтобы у вас пройти. Я только на 48-ю. А нет, 1 минута осталось, чтобы какая-то вещь выпала. Да, чтобы открылась. Быстрее, девочки!
Скоро дверь откроется. Дверь не откроется, там откроется лаки-блок. Ну да, вот. Я сейчас упаду. Лаки-блок. Бегом. Удачный блок в 1 минуту 20 секунд. Короче, я еще побегаю, ну подожди меня, ну пожалуйста. Привет! Привет, девочки, вот лаки-блок. Девочки, прыгаем у лаки-блока. Прыгаем, девочки. Прыгаем, девочки. Победный танец. А чё ты как высоко прыгаешь? Что? Ты. Что это? Чё как высоко прыгаешь? А ты так прыгаешь? Вот, смотрите. А что ты как-то невысоко прыгаешь? Потому что ты маленькая. А, ну да. И, а еще потому что я самая маленькая из вас. Вот тут вы можете вот эту штуку взять. Какую? Где какую? Вот эту штуку вы можете. Хочу зеленую взять. Смотри, нажми. Почему я такой? Я желтый люблю. Круто! Офигеть! Офигеть, как... Короче, я уже на самом верху, потому что у меня поднеслась эта. Короче, я на самом верху этой фигни. Хочется тоже подниматься и даже... Блин, я не знаю, я тоже просто... Настя, это нормально? Я как-то поднимаюсь. А я на радуге, Ё-моё, смотрите, в лаки-блоке осталось. Блин, офигеть. Ой, я поднялась. Я пружинку дали. Лаки-блок. Когда? Вот. Время же еще не закончилось. Вот, у меня пружинка, девочки, смотрите. 24, 23, 22. Вот, смотрите. Как? А у меня 40 секунд осталось. Не раньше. Смотрите, а у меня вот, смотрите, что дали. У меня 7 ходит. Потому что у меня раньше, значит. Давай, Потому что раньше пришла. У меня 10, 9, 8, 2, 7, 6. Да почему? Потому что я позднее всех пришла. Да нет. 2, 1. Тебе пружинку дали? Что тебе дали? Не знаю. Мне пружинку. Пока мне дадут. У нас 10 секунд осталось. Да я подожди. И нам дадут какой-то новый предмет. У тебя, сейчас я покажу, где. 3, 2, 1. Мне дали какой-то... Мне вообще ничего не дали. Что ты взяла? Тебе мотоцикл дали. Мотоцикл дали. Офигеть, блядь. Ариша, А у меня вот какая-то... Офигеть. А мне тоже прыгнула. Смотрите, я летаю! А я на тропке твоей летаю. Я на тропе сейчас полечу. Девочки, у меня тропе. Нет, а я лечу на тропе. Лечу вперед, лечу. А, на меня чел зацепился. Мне дали зелье. Какое зеленое? Значит, мы можем уменьшаться и угощаться. У меня 10 секунд осталось. Мне 47, 40. У меня вот. У меня уже 2 предмета. Я уже быстро. Так, девочки, стойте. А сейчас сложите все и идите. 2, 1, 0. Мне дали тоже зелье. Короче, ребят, сейчас вы потом обратите внимание, я вам просто покажу. Забери. Да, мне дали. Костер! Мне дали. Ой, Алиса, Смотрите, сколько у меня крутых предметов. Девочки, смотрите. А мне дали... У меня 3 предмета. Смотри, Смотрите, какая маленькая. Ой, я считаю. Короче, я сейчас беру скорость себе. Я буду очень быстро. Возьми скорость 10. Я взяла скорость 100. А, ну да. Я про нее имела. Скорость 10. А, ну да, как бы. Мне дали золотой самокат. Я не могу на нем кататься. Я каталась, но мне не получилось ничего. У меня только 20 осталось. У меня 10 секунд осталось. Не могу. А как на мотоцикле кататься? Блин, я теперь не на самокат не могу найти. А, нет, могу. А, то есть я вот... Настя, как ты стала теперь? Здесь под человеком можно. Мне крюк дали, А девочки. сейчас посмотри, что дадут мне. Настя, я сейчас на тебя... Я знаю. Настя! Иди, ходи! Настя! Смотри, я на тебя нацепилась.
Вышла, ну и... Вот тут Смотри, Ариша, иди сюда. Я на Аришу подцепилась. Ой, на Настю. Фу. Хочешь, Ариша, я на тебя зацеплюсь? 4, 3, ничего не вижу. А ты где, Ариша? Не знаю. Мне дали круг. Я здесь. Мне круг дали. А у меня еще куда? А ты где? Ты писик дали? А мне писик дали тоже. У меня уже 4 предмета. У меня уже 5 предметов. У меня пока только 3. У меня 5. У меня 3. Мне Мне мотоцикл дали. А как на нем ездить? Ну никак. Ну, Для красоты, да. Так как на самокате. А ты что тут пишешь? Привет. Она пишет привет. Я хочу есть грейферный пистолет. Грейферный пистолет. Вот этот пистолет. Ух ты. Мое приветствие. Мое приветствие это Ахайо. А на меня Чилиха хочет прицепиться. Ахайо? Мне надо вот этот круг. Какой? Девка на меня прицепиться хочет. А как пацан ездит? А пацан ездит, девочки. Девочки, я лечу. А я не было ничего. 3, 2, 1. Мне ковер самолет дали. Ой, я на самолете сейчас летаю. Я тоже. Привет. Ты где? Вот. Привет. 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 Соберу синюю тропу. Привет, Ариша. Привет. Ты куда? А я на синей тропе поднимаюсь. Ты сейчас блин, лаки-блок, блин. Мне надо упасть, потому что лаки-блок мне сейчас даст. Да. А сколько у тебя время? Что тебе дали? Золотой рубец. Блин, это самокат, мне не нужен. У меня нет самоката еще. Как я выхожу за блин, попала. Это не тупая игра. Короче, заходи ко мне. Так, девочки, сейчас у меня будет, выскочит какая-нибудь штучка. Так, сейчас фоткаю. Здесь еще скин можно менять. Он за робоксы. Как пацан меняет? Не донат. Ну тут можно не за донат просто. Здесь можно донатить. У меня какой-то синий... Я не донат. Я донатка раньше была. А кто такие донатки? Заходи ко мне, я знаю очень крутую игру, а она очень эстетичная. Какая? Это тоже Тавр. Ребята, кстати, ребята, потише, девочки. Ребята, кстати, добавляйте меня. У меня 63 друга, поэтому добавляйте меня, у меня много места. Я в обе погибшей бабушке. Это хлеб. Заходите ко мне. В обе, которые, ну помните, в Австрии, в Австралии, ну где-то, короче, В Англии. Да, в Англии, королева Англии. Елизавета II. Как и я. Погибла? Да, а где вы погибли? Она погибла. И из-за чего? Она погибла от старости. Я была 100 с чем-то. Вроде бы нет. 90 с чем-то не было. Здесь лодочка. Я в Криве нашла. Какие я помню. Я прибила эту королеву. Елизавету вторую. Ух ты, еще в короне. Пока я только трой. Девочки, заходите ко мне. Хочу, я не хочу проходить. Не хочу. Ничего не хочу. У нас паркур. Что-то я уже Бобу не поиграла, что не хочется. Я пока вот Полину добавлю себе. В смысле Полину?
Я знаю логин Полины. Полина в Roblox играет? А вы не знали? Да. Офигеть! Я выйду, запишу ее себе подруги. Я тоже. Ну да. Все сестры. Так, какой у нее никнейм? Сейчас, мы просто заходим. Поле? Нет, не Поле, у нее не имя. Она написала там не имя. Купили лог с ней. Сейчас. Она... Короче, она на английском. У меня на английском. Так, стоп. Переключаем. Пишем. Ф. Написала? Ф. Заглавная. Заглавная Ф. Потом... А где Ф заглавная? Ну как ты думаешь, наверное... Ну поищи ее! Ну поищи! А вот. Потом пишите Р. Я играю все гуляю. Так, я, если что... Фрога. Пишите Фрога. У нее донатный скин? А решили. Не знаю. Так, ребят, короче, всем пока. До новых встреч. Смотрите новые видео. Всем пока. Я играю в симулятор. Спасибо, моего как выключили.